Привет, друзья! Сегодня вот такая вот штукенция приехала, которую, наверное, должен иметь каждый уважающий себя, ну, не знаю, как это, человек, у которого, скажем так, у которого имеется в наличии хоть какое-то какое количество криптовалюты. Это так называемый холодный кошелек от Ledger, Ledger Flex, один из самых последних, самых прикольных. Есть еще один более дорогой за 400 долларов. Ну, то уже совсем понты. Это, кстати, тоже, наверное, понты есть за 79 долларов, который на S, по-моему, он называется. И простой, с кнопочками. Но ну, а этот у нас с экранчиком. Прикольный, красивый. Давайте снимем вот эти вот штучки. Практически Apple. Вы понимаете? Все прикололись, как Apple перешла на эти не случилось Что такое? а где-то клей все-таки прихватил да вот такая вот штукенция слушайте какой он прикольненький он такой маленький он такой матовенький Хе, какой он прикольный слушайте вообще это прям огонь это очень прикольная штука. Убираем. Recovery sheets. Это листики, на которых надо будет записать security phrase. Это документы, которые use care. У нас рассказывают, как им пользоваться. Вот и я, так полагаю, это у нас QR-код на Ledger Live. И что? И cable. Боже, как он открывается, я не вижу или за, за телефоном. С какой стороны его можно открыть вообще, чтобы не порвать. Хе. Наверное, вот так проще. Это у нас, по идее. Ну вот. Да попробуй еще достань. USB C, по идее, должен быть. Зачем этот язычок? Просто интересно. А, он тупо разрывает коробку. Вот. Э -э брендированный проводочек. Ledger. USB-C. И еще одним плюсом этого устройства является то, что ну, это у нас Bitcoin Edition. Вот. Является то, что он э абсолютно замечательно работает с MacBook и подключается к Mac. У. То есть у некоторых и других кошельков бывают танцы с бубнами. И эта штучка прям огонь. Мне она очень нравится. Стоит, конечно, не дешево. Она обходится 270 практически долларов, потому что э, 250 плюс тексы. Ну, вы понимаете, да? Вот. Еще есть чехольчик. Чехольчик еще не заказал. Точнее, заказал, но он еще не доехал. Вот. Ну, а дальше будем сейчас включать, разбираться, настраивать. Можно хранить в нем до 5000 разных монет устанавливать, по-моему, 100 приложений, если я не ошибаюсь. Вот. Плюс можно хранить NFT и так далее. Давайте разбираться дальше. Так, вот он наш с вами менеджер Вот этот к нему чехольчик, который стоит как, честно говоря, вот эта фигня стоит 40 долларов, 43, по-моему, людей. Тут можно отсканировать, посмотреть, наверное, как им пользоваться. Ну что, попробуем. Опа! Прикольно. Вот такой прикольный чехольчик. Ровненько его Не знаю, 40 долларов. Дороже, чем оригинальный чехол на iPhone. Все, разблокировался. Приложение для каждого из кошельков. Binance Chain. Exchange. Это через что мы будем менять их. Ну и Coinbase. Это если вы хотите стеки делать. В принципе, и все. Что касается настроек. Из настроек я поставил только заряд в процентах, как на iPhone. Все остальное. Можете, кстати, поменять картинку. Даже свою фотку можете поставить на экран поменять пин-код, пин Bluetooth, э, NFC, аккумулятор, дополнительно, что дополнительно, уже не помню, а, пароль перемешивает ли цифры, при пароле, сброс, скачать Leisure Life, это будет э, QR-код, ну, честно говоря, и все, вот и все меня. очень прикольная штучка очень прикольная штучка, мне нравится. Удобно, красиво, дороговато, конечно. Вот этот комплект с чехлом получился 300, внутри под 350 долларов. Дорогое удовольствие, но зато покупили и забыли. Хороший магнит, как вы можете видеть даже. Все. вот такая штучка, можно хранить. Денежки. И вот мы к нему подключаемся. Разрешить. Разрешить. Значит, в чем проблема? Как мне кажется, я не профи, но обратите внимание. Нам производитель в рекламе обещает, что вы можете установить до 100 приложений одновременно и хранить до 5000 разных монет. Давайте я вам объясню. На данный момент у нас установлено 9 приложений. И у нас осталось 215 килобайт памяти. Это я удалил э, Ledger Sync. Для того, чтобы... То есть у нас приложение стоит, вот смотрите. Просто, чтобы вы понимали. Это все приложения. Все. То есть, если вы хотите добавить еще две монеты, вы упретесь в ограничение. Здесь памяти всего, здесь памяти полтора мегабайта. Как на дискете, если помните, что это такое. Вот, э, не знаю, мне, вот это меня прям тема напрягла. То есть вы покупаете девайс, получается, за э, 300 с лишним долларов и получаете полтора мегабайта памяти. Может быть это ограничения связаны с э, безопасностью? Я не знаю. Вы получаете э, место для установки, ну, не знаю, ну, ну если вы удалите там биткоин, да, вот эфири, вот они занимают больше всего. Ну нафиг он тогда нужен, если вы их удалите. Вот. Э, не знаю. Приложение. Вот вы сами можете посмотреть, сколько они весят. Хотите трон хранить? Это еще 105 килобайт. Кардана, пожалуйста, 154. Это пустое приложение еще без счета. Когда вы занесете счет, оно станет больше. Вы понимаете? То есть, вот это вот основной его минус. Ну, кроме цены. Потому что дороговато. Дороговато, конечно, 300 с лишним долларов за чехол и устройство, и при этом вы загрузите туда 10, ну пусть 11 монет. А если у вас портфель побольше, и вы хотите хранить какие-то, то есть вам нужно покупать еще одну такую штуку, еще 300 долларов. Не знаю, опять же, я не профи, но вот это мое мнение. А так, штучка очень прикольная, вы видели, то есть экранчик прям такой, чернильный экранчик, но он крутой. Мне он нравится, как он работает очень прикольная штука заряд уже наверное недели три прошло но я постоянно пользуюсь но переводил деньги в него и так далее ну на счета <coughs> поэтому постоянно он включен ну думаю что заряд будет держать нормально вот друзья мои в общем вот такая вот штука я не знаю, что вам сказать. Мне нравится. Мне нравится. Очень крутой девайс. Он выглядит круто, смотрится все. Но проблема вот с памятью. Я не совсем понял этого прикола по поводу установки количества приложений. Потому что я понимал, что есть ограничения, но они обещают в рекламе до 100 приложений одновременно. Здесь всего загружено сейчас 9 и уже осталось место под одно, максимум под 2. Поэтому, если не считать какие-то базовые приложение, которое вот для синхронизации, если вы еще с компьютера заходите, а если вы еще пользуетесь, допустим, вот обменом, это Coinbase, это благодаря тому, что еще много монет на базе эфира, и это выручает. И вот, допустим, космос, там две монеты, то есть не на каждую по приложению, так бы было бы, конечно, совсем не весело. В общем, друзья, однозначно штука стоит своих денег в плане хранения, но вот учитывайте вот эти вот минусы, которые, если вас это не пугает, если вы будете хранить исключительно а, биток и эфир, все вообще не парьтесь, покупайте. Замечательная штука. Чехольчик взяли, положили его и забыли. На дальняк. Все, берегите себя, всего вам хорошего, ставьте лайк. Подпишитесь. Ссылочки на все это в описании. Ну и не забудьте сказать спасибо. Пока.